То есть особы. вы меня заберете от моего сейчас ребенка? Нет, мы и заберем у вас не можем. С вашей дитиной, эта дитину передам до специальной службы. А, то, вы, так то есть поводить, вы, да. вы пришли в зал, и начинаете меня забирать от моего ребенка? Кто забирает? Я перебил. Вам? А чего вы решили, что мы вас забираем? Потому что вы в январе в месяце меня забрали. Вот вас отпустили, вы недели были. Чем это закончилось? Меня отпустили, да. все. Причина, До свидания. У вас для срочки или что? Я не Чем знаю, это я не знаю. Я не проходил ВЛК. Вы отказались проходить ВЛК. Мы должны просто за вас сейчас понять. Вот и все. Никаких проблем нету. Вас вас сразу вы уже угрожаете, так, мы вы сказали ребенку передадите. Так, якщо ви нададите ваші документы, вас будет затримано та доставлено до відділку поліції. Разом з вашою дитиною. Ми з вами по-нормальному говоримо. Хочете это ненормально, это ненормально. Я жінці, хочу жене, щоб жена забрала ребенка. Вас, а это, вас будет э, затримано. Да, это уже не важно. Мне главное, чтобы ребенок прошел пошел со своей мамой. И я тут с вашими детьми. Нет, не, ну, не, не. вот, нет. А, а как? Документ, а как это? А как сами. это? Просто надо Я ничего не ускладиваю, сейчас. Я еще не хочу а вас так. Так. Да потому что знаю, потому что вот участковый, потому что на днях приходили ко мне домой, и мама говорит, не участковый ходишь, а ты ищешь. Только там типа. В 2020 году какая-то администрация. Админ, это же все понятно. Еще раз говорю, я вышел в январе месяце, меня забрали на неделю на Зинковецкую. Все, отпустили меня, киевский военкомат, теперь мной решил приморской заняться. Я просто понимаю, что вы тут абсолютно понимаю, Я все знаю, как это вы выпадковые. Зараз головне, щоб мать прийшла за ребенком і все. Ні, так це ж не службы, послужби, службу, что... питання. Ні, так мені вже вважають, що ребенка зараз приведуть з службу допомогу. Ми в разі, якщо ми вас навіть затримуємо, ми повідомляємо номер телефону, який ви нам дасте, що ми затримаєте, якщо ми вас затримуємо. То ми, то ми, то ми, то, ми не просто вас забрали кудись і все, а потім шукають, йдемо вас, тобто вони так не працюють. Даєте номер жінка, мама, альоз, вона вже йде. Ні, ну хорошо, я ж не против. Я ж так понимаю, я переодеться смогу или как? Вы меня так заберете? Куда заберем? Вы документы не дайте У, вас. у меня нет документов. Ну, назвите себя, я же как? говорю, давай. Сейчас вы мне скажете, что я в рот нахожусь. Дадим же, что вы в рот, я же что в Я же не буду вас тянуть, если не да, тянуть. Мы думали, что, ну, в Да, все, вот, заберете, Я нахожусь у себя в зале, вот посмотрите, сколько приехало человек. надайте ваши документы, 63-я статья. 63-я статья. Причем это статья 63. Статья 63 нам гласит про то, что вы можете не свечать против себя или близких родичей. 63-я статья. Причем это статья 63. Я вас сейчас прошу надать ваши документы, которые засвечивают вашу особу. Я с собой в зал документы не беру. Я с собой не ди беру. Ди а? Дия. Немаю. Дия немаю у вас? Немаю. А что я? Ничего немаю. Запросить, нехай вам скинуть ваши документы. У меня ничего немаю. Вы, вы меня хотите забрать? У разы тогда вас будет Все, затримано, то доставлено до видео. Тогда, мне надо, до тогда, мне, надо, особи. тогда мне надо вызвать э, жену, чтобы она пришла за ребенком. Доброе Выклакайте. Вот. Выклакайте. Вот, Выклакайте. вот, вот, так вот. Вам вы можете просто надать ваши документы, вам У меня нет да документов. У меня, не не меня нет документов. Какая вам фотографирует и надать? А, да. Ну, звезд ваши. Да, нет. все, надеюсь, все. Папу снова забирают на неделю на Зенковецкую. Вот так вот. Все. Все нормально, все нормально. Вот так вот О, наша полиция. Забрали? Полиция с народом. В 2014 году, вы, году вы говорили полиция с народом. Я это вижу. В январе меня забрали уже. В январе вот меня забрали, вас, забрали из дому. Я вышел, полицейские подъехали, меня забрали. Неделю я был на Заньковецкой. Вот. Ну, тогда вот так, вот так, вот так. Я не знаю, вы пришли ко мне вопросы задать. Ну, так я прошу ваши документы. Мы у всех проверяем. Но дайте, пожалуйста, ваши документы, чтобы мы проверили Нет, вас. Сейчас я позвоню. Просто документы. Вы, вы, вас вы, и вы, на документы проверили вас и все. На этом мы закончили. Я пробыл в, в январе месяце неделю на Зенковецкой. Меня возили в Винницу и тому подобное. Отпустили меня, все, я дома. Вы за мной пришли сейчас опять меня забрать от ребенка? Я не говорю, что я краще. Я, я, я понимаю, я понимаю, в чем ситуация. Я понимаю, в чем эта ситуация. Я все прекрасно понял. В чем? В том, то что вы решили вот к человеку забрать его от семьи. Я уже сказал, что вы мне потребуется, вам треба действительно находиться, находиться в другом месте. Вторая. Апрель месяц я снова на Заньковецкой. То есть до этого я был в январе. И сейчас в апреле решили заняться. Приехала куча полицейских, куча военных сегодня прямо в зал. Забрали там понты, вот эти шоу мы не знаем, и там с проверкой и тому подобное. Короче, приехали и забрали. Привезли военкомат без всякого протокола, без чего-либо-то. И насрали они на 63-ю статью, им это все похуй. Привезли на Заньковецкую, завезли участковый. Там был среди них, который здесь на Заньковецкой сказал, смотрите за ним аккуратней, потому что он отсюда уже убежал. То есть они уже тут рассказывают о том, что я сбежал от них. Так что вот такие вот дела. Держим связь. Ай, да, и там все полицейские, все военные знают про мои видео. То есть в городе у нас куча блогеров, а решили Уделите внимание мне хорошо. Значит, это поднимает мой статус как самого лучшего блогера в городе.